Ну вот, доработал, дотюнинговал свой байк. Talaris Tint TL4000 L1E. Городскую версию. Покрышку сзади поставил наперед. Назад поставил вот такую резину. 100 на 90 на 19. 62 здесь, да? Натяжитель цепи, багажник, сумка, крыло другое, защиту такую резиновую поставил, на амортизатор тоже защита от грязи, защита рукоятки, лобовичок такой другой. Ставил. Ну, в принципе, все. Такая авария. Для парка. Звоночек парковый. Вместо настоящего, громкий. Сигнализация установлена на батарейках. Вот такой байк готов. По катушке. Сейчас поеду прокачусь.